Альхамдулиллах, вассалату вассаляму аля расулиллах, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Когда умирает человек, его дочка подбегает и начинает горькими слезами оплакивать своего отца. Папочка, папа, родненький, миленький, но уже его не вернуть. А когда на дочку смотришь, она вся раздетая, бомбита, губы накачанные, не по исламу. А почему она не думает, что она его в огонь кидает, ада? Вон там, а почему она сидит сутками, не плачет и отцу своему дуа не делает? О, Аллах, прости моего отца. Почему она не закрывает свое тело по исламу и не соблюдает нормы шариата? Вот это почему они не делают? Дорогие сестры, то, что вы оплакиваете своих отцов, это любой человек, сострадающий, это делает. Но что вы делаете, чтобы ваши отцы не попадали в пекло, ада? Нужно же соблюдать ислам. Ходить раздетая, что хочешь делать, а потом сидеть и за папу плакать. Не получается же. Надо, пока при жизни отец есть, плакать, спрашивать: о, отец, что мне сделать, чтобы Аллах был доволен тобой? Что я должна сделать? Намаз сделать, орза держать, хорошим поведением, нравом показывать, выйти порядочно замуж, родить детей. Что еще отцу нужно? Вот этот момент самый главный для отца. Не когда он жив, а когда умрет. Бывают такие отцы тоже, когда смотрят на дочку раздетая и думают: вау, моя дочь, оказывается, шикарная. В чем она шикарная, дорогие братья? В том, что соблазняет мужчин, то, что харам делает, этим что ли шикарно? Пусть Аллах наставит всех на хак, на истину, на ислам, чтобы в судный день мы не стояли и не думали: вот моя дочь, я же видел, почему она так себя вела, а сейчас почему она меня вот так вредит. А Аллах Та'аля спросит за жену, за мать, за сестру. А как отвечать, дорогие братья? Пусть Аллах поможет нам сегодня, пока мы живы, поставить все на свои места, чтобы завтра, судный день, перед Аллахом не краснели. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.